У нас кипятим чайник. Видите, высокий котелок. Используем 2 отбойника. Вот. И всего лишь бересту. Бересту подкидываем вниз. Она как бы дает якшать этим углем. И чайник у нас быстро вскипятит. Видите? Всего за 3 минуты. Да, кабан. Вообще! Ела. О, уха у нас. Суп. Не суп, а Суп. этот ела. Мышь. Уха подогревается. Ловится на мышь. Мышь тоже, видите. Я думаете, пить надо? Его надо Вот такой чай лизать. Да, коктейль как мороженое. Сейчас мы его как леденец. отморозим. Угу. Как леденец. Ну, оп. О, вот и чай у нас. Леденцов.